На вокзале, в первом зале, мы билеты в кассе взяли. Только сели мы в вагон, побежал по рельсам он. Едут лыжи, едут сани, шубки, валенки, ушанки. Остановка, настежь двери, нас встречает зимний лес. Он стоит, как белый терем, полон сказок и чудес. На ребят из-за берез глянул Дедушка Мороз, хлопнул в рукавицы, запушил ресницы. За кустом, за бугорком промелькнул пушистый ком. Заяц, заяц, трус лесной, ты куда бежишь? Постой! Между сосен, между ели, где вчера мели метели, мчатся лыжи, мчатся сани, шубки, валенки, ушанки. Скачут белки по ветвям, удивляются гостям, как хрустальный башмачок звонко у тропинки бьет прозрачный родничок каблучком по льдинке. Здесь Иван-царевич был, воду пил, коня поил, и с царевной молодой продолжал свой путь домой. У лесного родника лепим мы снеговика, а на горке лешего старожила здешнего. На морозе у рябины бусы яркие горят. Для девчонки, для Ирины, чем не сказочный наряд. Отдыхают лыжи, санки, шубки, валенки, ушанки. Что такое? Что случилось? Наша Маша заблудилась, потерялась, только валежка осталась. Мы под горку, мы за елку, мы аукать, все без толку. Тут у Саши за спиной смех раздался озорной. Никуда я не пропала, я подснежники искала, где нашла их, не скажу. Я весной вам покажу. Задевая за верхушки, проплывают облака. Вот и домик на опушке, это домик лесника. Хорошо у теплой печки, но пора в обратный путь. Машет нам лесник с крылечка. Заходите как-нибудь. Электричка, как стрела, нас по рельсам унесла. До свидания, зимний лес, полный сказок и чудес.